Всем-всем доброго утра. Доброго утра из нашего детского садика. Да? Доброе утро. Всем хорошего настроения. Мы все проснулись. У нас теперь почти каждое утро очень-очень бодрое. Да? Так, молоко детям налито. Водичка налита. Роял Канин. Стартер детский. То есть это для щенков положен. Единственное, размоченного не положила, да? Какое упущение. Донна Фест Леди снимает пробу. Тонечка. Девочка Додечка, вкусненько, все хорошо? Прошло проверку на качество, а? Вкусненько ей. Очень вкусненько. Как вам на кроватке лежится? Все хорошо, Донечка? Поделитесь своим мнением. Пошла деловая. Вот. Сейчас уже они такие бойкие и шустрые с утра. Просто сейчас кушать не бегут, потому что они чуть-чуть уже поели. И поэтому уже так не бегут. Им сейчас охота поиграть немножко, а потом они с удовольствием снова побегут кушать. Но если даже взрослые у них все выпьют, я сделаю снова. Да? Пусть взрослые тоже получат смесь полезная, витаминная, да? А, это и вкусненько, очень вкусненько, довольная. Напилась детского питания и довольная. Вот, товарищ тоже кушает. И уже начинает грызть сухой корм. Нам вот заводчицы. Ай, конечно, туда. Ай, ты, господи, ну это что за чудо? Ты вылазить собираешься или нет? А, мы еще и в воду. Вот так вот, мы в обход не пойдем. Мы и воду всю пройдем. Трус не идет во вход, называется. Пол моется 3-4 раза в день. Потому что с малышами по-другому никак не получается. И я их сажаю в манежик, в котором они очень-очень сильно пищат. Прямо как будто бы не знаю, что с ними делают. Очень им это дело не нравится. Но ничего страшного, потому что там пол я мою все-таки с белизной, поэтому их сажаю, чтобы, не дай бог, им ни в рот, ни в нос, ни в глаз никуда ничего не попало. Как пол просохнет, я их достаю. Ну вот такое у нас доброе утречко сегодня. Чего мы вам желаем? Хорошего настроения, прекрасного дня. И чтобы все задуманное вами свершилось у вас легко, просто. И, конечно же, самое главное, крепкого-крепкого вам здоровья, да? Здоровья всем крепкого. Крепкого, да, крепкого. Очень крепкого всем здоровья. Всех целуем, обнимаем и веселого вам дня желаем.